Маріуполь мітингує тамтешні жителі хочуть відставки секретаря міськради Андрія Федая та міського голови Юрія Хутлубея кажуть, ті працювали з кривавим режимом Януковича і досі не вийшли з партії регіонів. Та всі ці звинувачення чиновники відкидають, зазначають, бають про Маріуполь, і навіть сьогодні разом із депутатами визнали Росію агресором. Щоправда, з другої спроби писати заяви про відставку посадовці на відріз відмовились. Он до сих пор в партии регионов, потому что нигде не было, вышел он или нет. В то время как у нас было ДНР, он ездил на съезд партии регионов. Говоря, что он едет, ездил и сидел в президиуме. И были даже съемки. А, так как он говорил, что он поехал за детскими деньгами в Донецк. А в это время, ну якобы матерям не выплачивают детские деньги, в это время он находился на съезде в Донецке, на, на съезде и наши партии депутаты, регионов. Которые выбраны в Верховную Раду, они в Раде не чтобы признать ЛНР и ДНР террористическими организациями. Следовательно, отсюда вывод, что они зрадники, Их надо убрать из Верховной Рады. Люстрацию им всем. Зачем сюда в наш город лезет этот ДНР? Зачем? Они что, уже навели порядок в Донецке, в Луганске? Там что, пенсии выплачивают, зарплаты? Все пенсионеры едут в Мариуполь и говорят, молите Бога, чтобы они к вам не пришли сюда. Что у нас там творится? Нищета, за этими пайками стоят на морозе сутками, и они хотят сейчас еще в Мариуполь это принести. Куда наши дальше пенсионеры поедут? Куда? А э, Хатлубей говорит такими обтекаемыми фразами, чтобы не дай бог, если вдруг придут такое впечатление. Почему чтобы он не, не, взяли за одно не место? что творится в Донецке? Почему что творится в Донецке? Там пенсионеры с голоду помирают.